Это самая прекрасная авантюра этого года. Почему? Ну, это же удивительно. Да, когда я первый раз в детстве глубоком попал в Поленово, это было чувство удивления, которое сохранилось надолго, до сих пор оно сохраняется. Музей – это ведь не только консервация, не только витрина стеклянная, руками не трогать, не только экскурсия и тапочки мягкие. Музей Поленова вообще не может быть вот таким законсервированным, потому что Поленов был живой, это был новатор, он был смелый. То, что он делал в Поленово 100 лет назад, наверняка вызывало у многих удивление. У окрестных жителей прежде всего. И здесь вот смотрите, мы удивляем. Я очень люблю такие места, они наполненные, они глубокие, они все в искусстве, вокруг красота. Я сегодня погуляла перед концертом, получила истинное наслаждение от природы, от места, от красоты. Так что для меня большая радость была участвовать в вашем фестивале. Ну, конечно, музеи, они сохраняют память одной эпохи. Здесь великолепного художника Поленова. Но они должны тоже вписываться в свою эпоху. Так что они должны тоже передать смысл о том, как наследие еще развивается, еще дает рождение новым направлениям. Клево, что этот концерт – это результат совместной деятельности с музеем Поленова, вот, потому что музей должен участвовать в каких-то таких начинаниях вне какого-то нафталинового представления о музее. И мне кажется, вот те музеи, которые смогут перейти в это новое качество, они останутся в тренде, к ним будут ездить, любить. И вот, то есть музей должен стать неким брендом, который что-то несет, какой-то посыл, а не просто местом, вот, в котором надо ходить и там, держа руки за спиной, смотреть картины. И мне кажется, музей Поленова как раз вполне вписывается в эту историю. Effectivement, c'est très intéressant que le fait qu'elle se déroule déjà dans plusieurs lieux, à Moscou, à Polenovo, le fait qu'elle enrôle, et c'est très important, des artistes de plusieurs disciplines, puisque j'ai eu l'occasion de rencontrer des musiciens, d'autres, des peintres. Ça permet des rencontres qui sont fructueuses, parce que la semaine, c'est un temps fort, on peut dire. Ce qui est important aussi, c'est que le reste de l'année, ces gens restent en contact et que d'autres projets puissent émerger.
J'ai observé, et c'est valable pour d'autres artistes français qui ont séjourné ici, que lorsqu'on vient à Polenovo, un jour ou l'autre, on y revient. Et que ça devient effectivement, il y a une sorte d'esprit polénovien qui règne ici, un esprit fait de partage, de rencontres, de création. Et que cet esprit-là, quiconque y reste un peu longtemps, en est vite imprégné. По-моему, дух Поленова это прежде всего дух такого сильного сообщества. Это дух, объединяющий людей, объединяющий вокруг места и вокруг личности. Вот музей Поленова современный, он должен быть таким. Ну, таким всегда и был. Благодаря этому и сохранилась усадьба, и сохранился музей, и до сих пор это музей в руках Поленовых. Это же классно. Таких раз-два и обчелся мест в России. Их почти нет. Je pense qu'à Polenovo, il y a quand même une âme russe qui est quand même bien présente. Mais de la dire que ce serait pareil autre part, non, je pense pas. C'est un cadre qui est quand même unique. Donc, on disait exceptionnel, c'est dans le vrai sens du terme. Voilà, quelque chose de peu commun, un site qui est très bien entretenu, qui propose quand même un musée, un sacré personnage, dirons-nous, voilà, Polenov. Et juste, on a comment dire, pas senti voilà, quelque chose qu'on avait déjà vu avant, comme avait dit Quentin. C'était quelque chose qui était vraiment exceptionnel, et surtout dans l'endroit où on joue comme ça, dans tout public, en fait, c'est la musique, la vraie, en fait, toucher les gens directement là où ils sont dans leur vie de tous les jours, et sortir un peu du cadre des salles de concert, ou voilà. C'est un peu surprenant, c'est vrai. En Russie, on s'attend plus à la musique classique, mais c'était aussi très intéressant. Puis il y a plein de jeunes, on a vu qu'il y a beaucoup de jeunes qui étaient très heureux d'écouter ce concert. Absolument, moi je pense que de toute façon, que ce soit de la musique, de la peinture, toutes les formes d'art peuvent se réunir, et c'est bien quand elles le font. Moi je trouve que c'est une idée géniale de lier la musique à la peinture et de faire vivre les deux ensemble. Donc je pense que le musée, le domaine, gère parfaitement son travail et son rayonnement en développant des activités comme nous avons invité à Geste. Спасибо. А мы ждем вас завтра на выступление Алексея Блейза в городе мастеров.
и на литературном вечере звучащая поэзия в 2 и 4 часа. Спасибо! Et donc, il y a, depuis quelques années, et heureusement, l'apparition d'un tourisme culturel un peu plus fort et qui se tourne vers des choses qui ont à la fois de l'histoire, mais aussi de l'âme. Et c'est quelque chose qui est très important et qui est très recherché. Et c'est pour ça qu'on s'est tourné assez facilement vers Pole-Novo, parce que au-delà de la beauté du site lui-même, de l'histoire du peintre, de la qualité de ses peintures, de choses comme ça, il y a une histoire familiale qui est extraordinaire à raconter et qui plaît énormément et qui donne ce supplément d'âme qu'on recherche partout. C'est pour ça que ce type de lieu est un peu unique. Биография, судьба и вообще личность Поленова вернулась спустя долгие-долгие годы после его кончины в Европу усилиями сотрудников музея. Я знаю, что во Франции зарегистрирована и ассоциация Поленовская, и сквер есть Поленовский. И вообще Поленов стал снова ездить во Францию. И в этом отношении проведение недели франкофонии здесь, в Поленове, мне кажется, глубоко естественным, удивительно, что этого не было раньше. То, как здесь это происходит это здесь в форме праздника. Причем праздника как буйного и веселого, так и интеллектуального. Вот так и музейное время, с одной стороны. Это время вечное, абсолютно уходящее в бесконечность, никуда. Оно долгое, длинное, поэтому его необыкновенно важно разбавлять какими-то проектами, у которых есть старт, есть конец. Если есть продолжение, то есть ребрендинг. И так получается, что как раз во время реализации этих проектов удается подтянуть очень многие силы, очень много энергии, очень много смыслов, очень много людей. И я убежден, что это в современной музейной жизни едва ли не главное. Ну, во-первых, музей Поленова находится вдали от больших городов. И собрать здесь людей, которых заинтересовала бы именно французская живопись, французская культура, и вот эта сама идея соединения России и Франции в творчестве Поленова в этом доме, мне, например, казалось совершенно утопичной, но надо знать характер Натальи Федоровны, которая сказала: нет, так будет обязательно. Оказалось, вот эта неделя франкофонии – это великая лыка в строку. Все получилось. Целую неделю мы проводили целый ряд французских мероприятий. В общем, вот такой фестиваль большой, франкофонный, вам судить, насколько он уместен на берегах Оки. Нам он очень нравится. Более того, он расширяет понятие музея. Музей – это не, так сказать, хранилище древностей, а это живая жизнь живого сообщества. J'apprécie particulièrement que Pole-Novo ne soit pas seulement un musée, mais aussi un lieu de création vivante, de partage avec la création d'aujourd'hui. Donc, moi je dis qu'il faut continuer dans cette voie et que c'est une initiative à la fois originale, très forte, intéressante.